Днепропетровск не Париж. Тамошняя власть поощряет городское земледелие. Огороды и сады на Монмартре, к примеру, всемирно известный парижский бренд. Зеленые наделы в центре каменных джунглей привлекают ежегодно тысячи туристов. В Днепропетровске считает власть огородом не место. О том, как местная власть плодит социальную несправедливость, сюжет Натальи Светловой. Строений нет, Урожая тем более. В несезон на садово-огородных участках и караулита нечего. Но не сугробы цены, а земля в черте города. Сейчас в зимнее время мы почему здесь установили сторожевой пост. Если, допустим, услышали, что, допустим, работает какая-то техника, они в такое время, когда нет, не будет людей здесь. Они могут появиться в любое время. Сразу, допустим, я выхожу на связь с нашим руководством, поднимаем людей, чтобы не было этого рейдерского захвата. Эти участки под огороды люди получили еще в 1983 году. Тогда заветные сотки раздавали почти на каждом предприятии. Сотрудники мехколоны номер 78 получили 134 надела на территории мусорной свалки. Привели ее в порядок и пахали на своих фазендах 20 лет к ряду. В конце 2006 года появилась команда одного из чиновников нашего мэра. Он захватил 40 соток огорода. Просто выпихнул всех оттуда. Люди, объединившиеся в садово-огородническую организацию под названием «Зеленая зона», уже знают и о других претендентах, желающих занять эти земли. Знают по На участок Анатолия Рукавицына претендует некий Медведовский. Вот абонентская книжка огородника и копия заявления, написанного в 2007 году его двойником. Номера участков совпадают. Посторонний человек занимается приватизацией земельного участка, который я беспрерывно обрабатываю. То есть у вас одинаковые номера участка. Да, 155 Он один здесь, на, на этой линии. Таких двойников здесь насчитали 14. Один из них в телефонном разговоре не отрицает. Землю в районе улицы Яснополянской приватизируют. Имеет право большому счету законным путем идут приватизировать землю. Мне дают, я приватизирую. Это общий фон, в общем-то. Вот видите, светло-зеленый, это все зеленый, как бы насаждение. То есть там ничего нет. Начальник земельного управления Днепропетровского горсовета Сергей Шеломанов об обществе «Зеленая зона» знает, но говорит, земли у садоводов никогда не было. Вот и на карте пустое место. Платили ли они за землю? Давайте начнем с этого. Все эти 30 лет. То есть пока никто не предъявлял таких платежей о том, что они действительно хотя бы платно пользовались. Могли бы приватизировать, но кто же им теперь даст? Юридическую сторону вопроса бывшие председатели «зеленой зоны» в свое время упустили. Что плохо лежало, теперь потихоньку подбирают. Огородникам со стажем предъявляют счета. Дайте нам возможность, так сказать, узаконить, готовить, за все проплачивать. Ну зачем людей изгонять? которые люди есть, но там как бы потом и вот Мазаряна обработали эту землю. Хотя бы предупредили, что люди должны уходить оттуда как-то заранее, как это чисто по-человечески делается. А то же это не делается, это делается подпольно. Чисто по-человечески не получается. Уже несколько лет депутатская комиссия во главе с Александром Лупандиным вводит за нас огородников. Кто дает надежду, кто отнимает. Оно и понятно. По образованию Александр Лупандин вообще-то инженер-строитель. Земельными вопросами в Горсовете он, как и другие депутаты, занимается исключительно на добровольных началах. Это его общественная нагрузка. А потому и за результат народные избранники не отвечают. Еще в 2007 году эти землемеролюбители рекомендовали обществу Зеленая зона зарегистрировать надел в земельном кадастре. Документы пенсионеры собрали, услуги оплатили, однако ни ответа, ни привета. Огородники тем временем собирают деньги уже на геодезическую съемку участка. А это все-таки народные деньги. И деньги немалые. Я боюсь, так сказать, потом быть в таком неприятном положении, что объяснять людям. Чиновникам и депутатам объяснять что-то людям не обязательно. К тому же за время, пока те будут ходить по инстанциям, власть вовсе может поменяться. И ищи ветра в поле. По генеральному плану на территории свободной отделенной зоны предусматривается частная застройка, и желающие уже есть. А потому, в отличие от депутатов-любителей, профессионалы от земли говорят садоводам однозначно нет. В черте города земель сельскохозяйственного назначения как бы быть э, не может. У нас не хватает земли под жилье, под другие объекты, под дороги. И при этом выделять землю под огороды, отдельно взятым гражданам, потому что я думаю, что в нынешних кризисных условиях э, огород захочет иметь большая половина жителей Днепропетровска. Вот поэтому возможности такой нет. Заберут эту землю, дальше что? Выросли дети практически вот на этой земле, на этом огороде. Вон вишни, компотик сегодня варили. Компотика не будет. Будут коттеджи вот тут стоять, эти бандиты, извините. Но я понимаю еще раз, что город строится, если там мост какой-то, аэродром там. Но если люди, те, которые побогаче, хотят строить дома, то, извините, но они тоже такие же. Но почему можно им, а нам нельзя? Наталья Светлова, Николай Портаненко, студия «Акцент-Медиа». И все бы ничего, но нельзя дать землю старикам. Но почему можно тем, кто ближе к телу? На последней сессии горсовета отвели 60 гектаров городской земли. Кому? Чиновникам и депутатам, приближенным к верхушке местной власти. Землю получили. Начальник управления по взаимодействию с правоохранительными органами горсовета Вячеслав Чегринец. Экс-заместитель городского головы Анатолий Буйвал. Начальник управления потребительского рынка горсовета Елена Бочарникова. Заместитель городского головы Ирина Зайцева. Жена первого зама городского головы Анатолия Крупского. Жена секретаря горсовета Александра Тимошенко. Этот список может быть продолжен. Впрочем, хоть Днепропетровска и не Париж, наш пострел поспел и во Францию. Одна французская газета опубликовала статью, где рассказывается о том, что именно Загид Краснов спасет Днепропетровска от коррупции, бездорожья и прочих безобразий. Знают ли владельцы газеты Лемонд о том, что некий украинский бизнесмен использует этот печатный орган не по назначению, а в качестве собственной рекламы? Вот Людмила Денисова, экс-министра труда и социальной защиты, Теперь собирается выяснять отношения с Загидом Красновым за то, что и ее, как обезьянку фотографа, использовал проворный кандидат в мэры. В чего переживает? Подумаешь, какой-то министр, тем более уже бывший, на приеме у Загида всемогущего, на которого поставила сама Европа. А впрочем, несмотря на свою экономность, наш претендент на кресло мэра поиздержался и теперь собирается поправить свое материальное положение за счет горожан. Заметим, не парижан, а днепропетровцев. Проезда в маршрутках по 3 гривни – Эта идея Загида Краснова. Ось так расставили цього тыжня акценты наши журналисты. Больше новин на сайте akcentmedia.tv побачимось за тиждень.